У нас сегодня холодный день, очень холодный майский день. Наверное, около нуля. Снег с дождем. Я вот зажгла камин погреться. Кошка тут рядом со мной сидит. Ушко, видите? Вот она. Калина. Вот она. На диванчик прилегла и зажгла каминчик. Дома-то тепло. Камин так для атмосферы. Веселее. Морально теплее. Не так зябко. Всем теплого мая. И скорее, чтобы пришло лето.